дорогие друзья, и с вами Денис Маслов на улице. И вы знаете даже где я? Я вам сейчас покажу где я. Я в самом скромном, самом богатшем месте Украины. И я в богатшем месте Украины. Да-да. ну, Я и короче моей бабушки. Ну, вот я иду, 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 и вот, вот я иду. Далеко я пройду, у меня не знаю. Вот я иду, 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 иду. Ну это хатка такая себе, финная. Иду, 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 иду. иду. Вот я вышел, вот раз, ну вот так. Можно сказать, саду, Вот собака, овчарка я разумеется. И... Я не знаю даже, о чем вам сегодня рассказать. Я просто сегодня вам покажу. Сказать не знаю, о чем. Ну, там где откачу. Я думаю, что все то станет как ты попала в видео всех нибудь подпишутся на это так что и вот самое крутое видео опа блин вкусно было и если вы не подписывайтесь то это будет чёпа А вот она! И, короче, украинский собака, как всегда. И я, короче, сегодня просто вышел вам показать бабушку. Ну, как видите, я нашел такое классное место. <свес> Очень классный. <свес>